Участвуем в благотворительном концерте для того, чтобы украинские военные ни в чем не нуждались. Это очень радует. И мы приглашаем следующего нашего прекрасного исполнителя, который мало того, что поет, еще и будет на гитаре играть сама. Поэтому я, Пика, дам все-таки тебе скажи еще несколько слов, Викусечка, чем мы тут занимаемся. Здравствуйте, еще раз попрошу внимания, дорогие, пожалуйста, возможно, на кого-то грима, на кого-то две, на кого-то десять, на кого-то двадцать гривен. Спасет сегодня сегодня-завтра жизнь человека, который сейчас стоит здесь и слушает, а воюет, который... Приносим со свои извинения. Сейчас несколько мгновений. Да примочки ну, для давай, того, давай, чтобы звук был более качественный. Я, Я напоминаю, что, наблюдаю, что наблюдаю, наши да, в наших футболках трудятся волонтеры, которые собирают средства э, для того, чтобы военные, которые защищают нашу страну, ни в чем не нуждались. И также возле супермаркета сих пор стоит корзинка, в которой вы можете покупать э, нескоропортящие продукты и кидать, которые тоже будут доставлены непосредственно э, тем людям, которые в этом нуждаются. Привет, дамы и господа, прекрасное исполнение. Игра. Мы продолжаем наш благотворительный концерт, собираем средства для военных. Пожалуйста, принимайте участие. В этом есть действительно сейчас нужда. Вот, давайте будем оказывать пассивную помощь и наслаждаться прекрасным исполнением.